То есть я расскажу вам водный курс. Готовился, начиная с того, что В общую информацию вводную, но я так что вам уже рассказали, да, как бы принципы, с чем отличаются оптические волокна и тому подобное. Вот вкратце тогда пробегусь. Начнем с того, что оптические волокна бывают разные. Бывают одномодовые, бывают многомодовые. И в зависимости от этого э исходят основные их там, свойства. То есть принцип передачи ПОПТа по в ну, основан на технологии полного внутреннего отражения. То есть э есть светопроводящие сердцевины, есть светоотбивающая оболочка. То есть э, сейчас самые востребованные, самые ходовыми являются одномодовые и многомодовые Есть еще волноводы со с смещенной дисперсией, есть там модификации, но вот эти применяются на практике наиболее. вот показан э, пример основных волокон, которые используются. Это многомодовые волокна 62,5, волокна 50 и одномодовые волокна 9 25. Волокна 62,5 и 50 это многомодовые волокна, которые более старые, они используются по сей день, но э -э, их специфика такова, что дальность передачи в ограничена максимум, ну, допустим, в нашем оборудовании 5 километров. То есть э -э, более на них передать уже практически невозможно. И топ это уже является каким-то ненормальным показателем, а что-то более Модовые волокна, наверное, наиболее популярны, используются сейчас при построении всех сетей, сетей FTPH, сетей оптика в дом и тому подобное. То бишь преимущество это способность передачи сигнала на большое расстояние. Без регенерации это может быть и 120 километров поэтому они получили наиболее распространение. Многомод преимуществом его является недорогая, то есть недорогое оборудование, прямо передающее. То есть расстояние небольшое, но само активное, там это модули или медиаконверторы дешевле, чем их одномодовые собратья, скажем так. Вот. <coughs> ну, собственно, по параметрам Основные параметры, ну, немножко не видно, В оптическом, ну, что характеризует оптическое волокно, это рабочая длина волны, это затухание, дисперсия, ну и собственно оптический бюджет или мощность оптического сигнала. То есть рабочая длина волны основана на принципе окон прозрачности, то есть есть так называемые диапазон, да, в котором в определенном длине волны передача, э, то есть сигнал проходит на большее расстояние. Вот. И поэтому сейчас используется ранее было ну, этих окон, э, по-моему, если не ошибаюсь 4 да, или 3, сейчас используется весь CVDM-диапазон, то есть это 1270-1620. И все вот эти длины э, используются в этом. Это достигнуто благодаря тому, что качество волокна улучшилось, и нет сейчас таких параметров, как пик воды, которые раньше не давали это сделать. И, собственно, благодаря этому передача сейчас сигнала проходит практически на вот таком вот инфракрасном диапазоне 1370-1620. Вот. И, собственно, сами оптические кабели, которые используются для передачи сигнала, их множество типов на картинке изображены то, чем мы как бы, да, занимаемся, то, что мы представляем. А в данном случае очень, ну, мы рассмотрим сегодня, скажем, кабели, которые можно видеть в верхнем левом углу. Это кабели типа breakout и distribution. То есть это кабели, которые позволяют установить оптический коннектор. То есть скажу, что есть важный момент. Вот такой вот допустим, оптический кабель или вот такой, ограничить практически невозможно. Для этого используется специальная технология сварки волокна и вкладка его в оптическую распределительную панель, то бишь еще на профессиональном станке. Вот. И поэтому установить коннектор возможно только на два типа волокна. Повторюсь, это breakout и distribution. причина в том, что Коннектор устанавливается, на клеится к самому волокну и плюс дополнительно закрепляется на его оболочке. То бишь на так, в таком кабеле магистральном оболочки у кабеля практически нет. Ну, имеется в виду у каждого волокна. Окна на, волокна находятся в общем буфере. То бишь в этом буфере может быть до 24 волокон, и они вместе соединены одной пластиковой трубкой. И поэтому установить и разделать этот кабель ну, с днем коннекторами невозможно. Вот. Сейчас есть различные технологии, которые упрощают это дело, но это все временное решение, ну, как бы, все равно все, как бы, все используют технологию SWAT. Вот. вот, собственно, и сама технология. собственно, сама технология сварки молока. На слайде показан сварочный аппарат и скалыватель. Это две основные вещи, которые необходимы для сварки, ну, помимо инструмента. Может, кто-то с вами из вас стыкался, но принцип сварки простой. Два волокна зачищаются, очищаются от всех внешних оболочек и лакового покрытия. И после этого сварочный аппарат практически сейчас в автоматическом режиме сам сваривает волокна. При этом главное преимущество этой технологии соединения волокон это то, что затухание имеет очень, очень мало Это параметр где-то порядка 1 сотой децибела. Это очень мало для оптического волокна. То есть на примере показан вид меню сварочного аппарата. Спасибо. Вот. В общем, стыковка волокон на сварочном аппарате. Есть два типа юстировки, то бишь центровки волокна. Это юстирование по полочке и юстирование по сердечнику. То бишь те модели, которые более дешевые, более простые, они юстируют по полочке. Это хуже, потому что самый важный параметр это центровать саму сердцевину. Да? То бишь, чтобы волокно проходило максимально то есть сигнал проходи по волокну максимально с минимальными потерями. <соспит> Еще один момент важный, почему изображен скалыватель, потому что от качества скола зависит качество стыковки волокна в первую очередь. Потому что скалыватель зачастую стоит где-то десятую часть от самого сварочного аппарата. Это не очень дешевое оборудование, и поэтому отказаться от скалывателя практически невозможно. Дополнительно ко всему этому желательно, конечно, использовать еще такое устройство, как рефлектометр. Ну, к сожалению, у меня изображения нет, но это устройство для тестирования, для того, чтобы посмотреть качество сварки и увидеть, если есть какие-то недочеты, то есть ну, какие-то неправильные моменты, допущенные какие-то ошибки в, этом, в этой сварке. собственно и вариант второй это более простой, скажем более, наверное, дешевый вариант, смотря всем станем. Это соединение волокна с помощью механических соединений, так называемых файберблоков. В чем преимущество? Быстрый монтаж, минимальный набор инструментов. Но главный минус это небольшая надежность соединений, то бишь они многоразовые. Их можно использовать по нескольку раз, все зависит от гидрофобного геля, который там используется. То есть, пока гель в жидком состоянии, эти вот соединители можно еще использовать. Потом он теряет свои свойства. Второй главный момент — это затухание. Вносимое затухание в таких соединениях — это десятые принципе. То есть это там 0,3, 0,5 и так далее. То есть здесь в этом типе механического соединения очень важно тоже правильно сковырять волокно и состыковать э, два волокна с плащинами. Э, главная проблема еще заключается в том, что очень нелегко состыковать э, два волокна, и чтобы сердцевина была тюстирована. Сварочный аппарат э, в самом автоматическом режиме соединяет две сердцевины, и за счет этого качество соединения намного выше. Собственно, волоконно-оптические коннекторы. Коннекторов бывает более 20 видов. Продиктовано это тем, что каждая компания во время разработки своего оборудования активного приняла решение разработать свой определенный тип соединителя. То есть я... сейчас все намного проще, все унифицировано, в оборудовании используются в основном э -э, коннекторы э -э, SFF, то есть Small Form Factor, так называемый, это, это LC-MU. или же чуть более крупный, но не менее популярный разъем SC. То есть это коннекторы, которые... Э -э, в чем преимущество? Это быстрый монтаж, это легкая защелка, это довольно большой срок службы. Вот. Ниже показаны более старые коннекторы. Это разъем типа FC. Он был разработан ранее. Раньше как бы, в первую очередь была важным параметром надежность, а не быстрота подключения. Поэтому они используют рисковые соединения. Либо же есть еще такой вот старый разъем типа ST. Он тоже сейчас пользуется популярностью, несмотря на байонетное соединение. Но в любом случае... В любом случае, все эти коннекторы востребованы, и э, их использование продиктовано самим оборудованием, которое используется активно. То есть... Э, вот, э, в чем, собственно, особенность? Практически все коннекторы в своей э, основе имеют схожие параметры. То бишь есть э, так называемый оптический фируль, Вот это вот такая белая штука, скажем, в, на каждом канале. Он изготовлен из оксида циркония, то бишь это цирконию керамические фигуры. Они э, позволяют отполировать поверхность или торец фируля э, до э, почти идеального состояния. В хороших качественных пачкордах затухание может быть 0,1 дБ, может быть даже меньше, если э, качество полировки на высоком уровне. В вот. Фирули бывает два типа. Первый тип это фирули диаметром 2,5 мм, mm, э, который используется в разъемах FC и SCST, то бишь э, в большинстве, скажем, коннекторов. А есть э, для феруль с диаметром 1,25 мм, то бишь в два раза меньше. Например, почему это сделано так? Потому что один разъем Duplex LC, который изображен, занимает сейчас одно посадочное место коннектора Simplex SC. То бишь это позволяет экономить пространство в распределительной панели и собственно увеличить плотность портов на оборудование. Вот. Дополнительно изображены различные тоже разъемы. Из интересных это разъем MTRJ. Он разрабатывался как оптическая замена коннектора RJ45. В основном используется на многомодовых оптических волокнах. При том интересным моментом есть, что у него есть два типа. Это первый тип это так называемый тип мама, и второй тип это так называемый папа. То бишь есть прецизионные направляющие, которые позволяют состыковать волокна между собой. Почему состыковать и почему направляющие? Потому что у этих коннекторов нет у которых есть у классических коннекторов. Соединение как бы является, ну, по сути, стыкуются два торцала волокна еще один интересный разъем, который используется в современном оборудовании, это разъем Е2000. Может кто-то знает. Разъем вроде как запатентирован нашими партнерами и конкурентами компании R&D. В чем его интересная фишка, скажем, является, это защитный колпачок, который интегрирован в сам Connect. И с помощью специальной системы пружин сам колпачок является несъемным. То есть коннектор используется там в высокоскоростных подключениях и тоже является сейчас как бы, популярным. Вот. Собственно, э -э те оптические пачкорды, которые э -э используются для подключения обратно. Э -э пачкорды, это, ну, если кому не известно, это отрезок кабеля, конечный с двух сторон оптическими интернет. В патч бывает множество типов, здесь изображены различные варианты, но в основном это варианты телекоммуникационные, то бишь для дата-центров и подключения телекоммуникационного оборудования. Есть еще коннекторы, то есть, извините, пачкорды. многоволоконные, армированные, патч типа милитари, эталонные мастер-патч-корды и патч со сменой стабилизации. Это то, что ну, как бы предлагаем мы, это то, что есть у нас. Возможно, еще есть различные варианты каждого подвида но ну, вкратце расскажу о всех здесь указан Стандартные почкорды это те которые э, указаны на предыдущей схеме э, то есть это стандартные так называемые э, многоволоконные это патч-корды так называемые на станке гидра э, то есть вот, почкорды которые имеют в своей структуре много волокон и которые оконечные коннекторами с двух сторон. То есть э, почему вот кабель имеет много но оконичен коннектором? Потому что там используется, ну, то, что я ранее говорил, что можно окончить только почкордовый и пиктейловый кабель. Breakout или distribution. Есть так называемые типы кабеля типа distribution, который, у которого каждое волокно находится в собственном буфере, 900 микрон. И с, с, благодаря этому каждый коннектор э, может закрепиться еще на вот этом буфере дополнительно. Э, ну, это решение является удобным для дата-центров, где необходимо минимально, ну, минимум занять место и максимум волокон э, пробросить. Формированные почкорды, которые используются в жестких условиях эксплуатации, то бишь в условиях аудор, скажем, то есть на улице, в каких-то помещениях, где большое количество скопления людей, вот. они защищены, так как волокно по сути очень хрупкое, оно имеет толщину, такую как полосина человека поэтому используется дополнительное усиление кабеля. Обычный почкардовый кабель практически ничем не усилен. Помимо 900 микронного буфера есть еще арамидные нити и внешняя оболочка. Армированные же почкорды имеют стальную гофру и стальную оплетку, которая предотвращает его повреждение. Почкорды типа милитари – это специальные разработки для армии, которые используются для решений э, там, полевого развертывания штабов и такого рода я в конце о них более там, детально расскажу вот эталонные мастер-пачкорды это те пачкорды которые используются для э, калибровки оборудования различного это могут быть тестеры это э, э, там, своего рода те же интерферометры и тому подобное и последний пункт про школьные смены Ну, это более узконаправленная, то есть световой пучок вводится под углом, который, ну скажем, под другой полярности. Да? То есть это уже идет для научных организаций, и это есть актуально. Вот. И, скажем так, соединительным звеном для бэджкордов является волокон оптический пиктейл. Пиктейл это отрезок кабеля конечно, только с одной стороны. Обычно капель, который используется в этих в пиктейлах это просто голое волокно покрыто лаковым слоем, а сверху 900 микронный буфер. То есть меньше миллиметра толщина основного кабеля пиктейла. Он оконечивается различными коннекторами, это могут быть те же LC, SC, XC, там и тому подобное, E2000 и так далее. Для укладки сводных соединений это классический способ разделки оптического кабеля. То есть приходит по полуволоконный кабель, он заводится с помощью заднего кабельного ввода, дальше каждому волокну приваривается свой кептейл, Э, с помощью термоусадочной гильзы э, сохраняется вот это вот хрупкое соединение волокна друг а с И дальше с помощью пиктела э, выводится э, коннектором, это на лицевую панель. Далее уже используется почкорды к подключению активного Вот, собственно, и вот показан пример разварки оптического волокна с помощью оптической панели. Это есть два основных типа панелей. Это монтажа в стойку, так называемую, 19 дюймов Либо же настенного монтажа, который используется в более там, стесненных условиях, скажем, где нет места на стойку, или же нужно развалить небольшое количество уголок. Ну, вот на фотографии показан пример, как человек разделывает оптический кабель. Может, не лучший пример, просто фотка взята из интернета, поэтому так просто для понимания. Заходит оптический кабель, толстый, большой, в много волокон. Кабель разделывается, снимается верхняя оболочка, дальше идет зачистка всех волокон. И далее уже показано после процесса сварки. То есть волокна сварены между собой, вот гильзы сварных соединений, КДЗС называется. И, собственно, показан процесс их укладки и установки. Mm -hmm. Ну и собственно то, что вам просили рассказать, показать, это производство оптических пачкордов, и ТЭО, установка этого сего на как бы, изготовление. Да? Это, на, на картинке минимальный набор оборудования, который необходим для производства в каких-то, ну, скажем, производственных условиях. Это полировочная машинка, это печка вулканизационная, она у нас есть с собой, мы покажем. Это оптический микроскоп, который позволяет э, проверить качество полировки оптического волокна. Это круги для полировочной машинки, небольшой емкости, ну, то есть, скажем так, средний, есть более емкие. Они позволяют в скором режиме полировать оптические коннекторы. Вот каждый коннектор необходим свой диск полировочный. Полируются сами коннекторы на пленках. Они бывают с алмазным напылением и с полимерным напылением. Для того, чтобы один коннектор отполировать, необходимо использовать от 3 до 5 различных кругов с разным напряжением. Это могут быть 0,1 микрон, 1, 5, 1, 3, 5, по-моему, до 15, да? Если я не ошибаюсь микрон. Вот. И начинается с самого грубого, то бишь 15, да, и может заканчиваться 0,1 с самым щадящим режимом, то, чтобы довести коннектор до идеального состояния. Для чего используется печка? Вначале там есть описанная есть процедура, это вот все пункты, которые необходимо произвести для, для того, чтобы изготовить один точкор или пиктейл. То бишь сначала он защищается, потом клеится к нему коннектор, затем он вот зажимается или фиксируется, и потом он отправляется собственно, в печку, которая показана на этом слайде. Он сушится. Для понимания обычный коннектор клеится на двухкомпонентный эпоксидный клей. То бишь, почему один затвердитель, один сам приклеился к второй это клей собственно сам в обычных скажем комнатных условиях клей затвердевает в течение суток времени для, для такого ну, для этого практически нет поэтому используется печь с помощью печки коннектор сушится один ну или там скажем группа да, с помощью общего mm -hmm. привода в общем такой плашки. Порядка где-то 20-30 минут. Да? Где так. Это позволяет сэкономить время в разы. Вот. И после высыхания коннекторов идет процедура полировки, которую я упоминал ранее. После полировки проверяется качество самого соединения. Ну, то есть качество полировки вот у нас есть с собой микроскоп, покажем, как это выглядит. Современное оборудование позволяет в автоматическом режиме определить качество, хорошее или нет, скажем, проходит коннектор тест или не проходит. На фото четко видно. Это само оптическое волокно, вот это вот черный круг. Оптическое волокно, если присмотреться, кого хорошее зрение, ты можешь увидеть светящуюся сердцевину. Mm -hmm. а, то есть, по сути, mm -hmm. сам филы практически mm -hmm. не виден. проверяется главное, что э, качество полировки, по сути, самого молока и вокруг, или пространства вокруг него. Типа. Набор инструментов специализированный которые используются для установки, для зачистки, для зажима э, коннекторов. Это стриперы, которые снимают внешнюю оболочку. А вот стрипер внешней оболочки. Э, стрипер буферного слоя. Он снимает уже 900 микронный буфер. Ну, и 900 микронный буфер, и э, лаковое покрытие 250 микрон.